الحمد لله الحمد لله الذي خلق فأحسن تقديره والصلاة والسلام على عبده ورسوله والذي أرسل بشيرا ونذيرا وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتن برلقتن يقتن باريتب هر قيسسنا يزمشن تقديرن ده بلغلوشي ول يزمشن ده كركميتوشي الله ربوزغا حمد سنة هر مقتو الله ربوزغا Alemlerge rahmet itirip gündürülmüş, dünya hayret bahti bizge sebepçi bulgan, Allah'ın hak ilişkisi, sügen bendesi, Peygamberimiz Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge hayır dua selamlarımız, ümmetin digen kungillerimizden toptavsız salavat şerifelerimiz de bulsaydı. Allah'dan başka mabud bil hak yok yalgız, özgüne ikenike guvahlıkını birem, cümle bizge imanlarımızını, hayırlı, izgi ameller bilen nurlandırıp yaşavlarını Rabbim Allah nasip eyleseydi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın halk ilşisi, sügen bendesi ikenlike guvahlıkını birem cümlemizge sünnet-i seniyesini eğerip Allah'a kul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçin ümmeti bulup yaşavlarımızı ümmeti bulup dünyadan kuşularımızı mahşer meydanında da Allah'ın kulu Habibi sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti bulup kubarlılarını Allah Rabbül İzze cümlemizge nasip ve müyesser kılsaydı. Dillerimizge ansat bulgan Allah'ın mizanında ulu bulgan mübarek şehadet kelimelerini birgeleşip eytik. Bilgenlerimizge tekrar, bilmegenlerimizge inşallah yüreni bulur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إراق يقنردن سيد الأيام جمعة كنن حرمت لب اللهنن إزجيرت مشتة İmanlı kardeşlerimle birgeleşip cumhur farzını ötüm, rahmet ham rızasına erişim deyip gelgen muhterem aziz kardeşlerim, muhterem abistaylar, şakirtler, hem ustazlar, meşitke kilal meşide cumhurumuzga katnaşıp, vaazlarımızı, ibadetlerimizi seyir kılıp, katnaşuşlarına da niyetlerine karata Allah Rabbul Aziz'e ecirlerini nasip eyleseydi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah Rabbimizin bitmez rahmet bereketleri her iki dünyadaki selamı cümlemizge bulsaydı. Bugün elhamdülillah 2021 yılımızın Oktyabr ayının 8. günü Hicri 1443 yılımızın Rabiul Evvel ayının 2. günü 1. cumgası barışımızga mübarek olsun. Kıyamet elhamdülillah na эту пятницу тоже не случилось. Хотя и весь мир бушует, и коронавирус тоже, но кыямета сегодня нет. И сегодня второй день месяца рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Пусть будет благословенным. Альхамдулилля, и до этого дня дожили во всем мире почти что 2 миллиарда правоверных мусульман, мы отмечаем этот праздник. Кто-то говорит, у нас только два праздника. Да, основные, которые установлены и Всевышним, и подтверждены пророком Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, Курбан байрам, Рамазан байрам. Но, как говорил хазрат Али, радиаллаху анху, каждый день, когда не грешишь и живешь по установлениям Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, соизмеряешь свои слова и дела Куран Каримом и Сунной Пророку Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, это для нас как айд праздник. Сегодня первая пятница благословенного месяца Рабиуль Ауэль. О том,
отмечать день рождения или нет. Спорит уже никто не спорит. Кто не хочет отмечать, таких тоже немало. Да наставит Всевышний их на истинный путь. А мы не те, которые опечалены тем, что пришли в этот мир. Мы не просили, но Аллах Субхана ва Тааля по милости своей и мудрости создал этот мир и послал нас сюда. Командировку. Если даже Коран и другие священные писания не читал, каждый человек в этом мире знает, что придет день, он покинет этот мир. Сегодня даже от коронавируса, вчера вот только 30 человек в Башкортостане только вернулись в мир вечности. Шахидами, инша Аллах. Кто от такой пандемии уходит, тоже считается шахидом. Аллах Субхана ва Тааля его прегрешения и недостатки прощает. Здесь у нас очень много тех, которые просят. И одна наша прихожанка, Рамиля Абдульбасыркызы, тоже просит от всех нас помолиться в этот благословенный день, о том, чтобы Всевышний ему дал здравие. У нас много и имамов, Ибрахим Хазрат, имам Ахунд, тоже в больнице. Уже третью неделю немало имамов, даже молодых под 40 лет в Волгограде и в Астрахани. Аджалих наступил, пусть Всевышний милостью своей простит им прогрешение и примет свои райские сады, инша Аллах. А всем больным, и кто заботится о них, о табибах, и как изумительные меры принимаются для того, чтобы спасти их, всем им доброго здравия и быстрейшего излечения, пусть Всевышний Аллах Субхану ва Тааля даст. Аллах Субхану ва Тааля в Коран Кариме нам говорит, благости свои напоминая. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. جاء пришел. لقد جاء действительно несомненно пришел к вам посланник من أنفسكم из вас самих. Читают и من أنفسكم из самых наилучших. Посланник мой, говорит Аллаху Субхану ва Тааля, пришел к вам. Анфасикум тоже можно принять из наилучших из вас. Потому что пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, весь свой род помнит. И его род доходит до Ибрахима, алейхи салям, который является вторым отцом всего человечества, всех народов и восстановителем единобожия на земле. Азизун алейхима аниттум. Даже не случайно произошла и женитьба пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, хазрата Амина, вопреки всем обычаям тогда среди арабов, она сама настаивала, чтобы выйти замуж за пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, его мать, за хазрата Абдулла. За отца пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи ва саллям. Не было такого, и сейчас нету, чтобы девушки. Но есть такие, когда уже все нарушены, и когда уже она готова родить. Она сама спросила, почему ее спрашивали. Я на лбу его вижу свет, нур вижу. Выдайте меня за него, она говорила. Азизун алейхима аниттум. Ему, посланнику Всевышнего, очень трудно им воспринимается то, что постигает вас из несчастья и бед, напасти всяких в этом мире. Харисун алейкум биль муминина рауфур рахим. Велико его стремление, чтобы наставить вас на истинный путь. Кумсузданов жаждет, чтобы вы были на истинном пути.
Ради чего? Можно понять, когда это его работа. Или когда он кто-то получает зарплату. Но Расул Акрам, саллаллаху алейхи ва саллям, каждый день, сколько бы ему пожертвований, садака не приходило, до заката солнца пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, это раздавал бедным, неимущим и сиротам. Мы помним, как во время одной из молитв, после асра, предзакатной молитвы, закончили молитву, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, выбежал быстро. Сподвижники даже встревожились. Что случилось? Но туда зайти не могут. Дверь открывалась прямо в комнату его супруг. Через некоторое время перед ахшамом Расул Акрам, саллаллаху алейхи ва саллям, возвращаются сподвижники, его спрашивают: «Я, Расулла, что случилось? Мы встревожились. Может, какая-то беда или что?» «Нет, — говорит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, — мне сегодня принесли тибр, рассыпное золото, не слитками. Я побоялся, пока день не закончится, хотел их раздать». Вышел, и за это время Расул Акрам, саллаллаху алейхи ва саллям, это раздал. Ему и его роду до сегодняшнего дня, его правнуки и правнучки, сколько есть сегодня их в мире, тысячи, альхамдулилля. И шейх Абдур-Разак перед вами и джума намаз сколько раз здесь проводил, и сейчас начинает свои уроки нашим студентам по онлайну. Они садака в жизни не берут. Только подарок может. А садака ни за что не берут. Аллах субхана ва тааля так сделал, чтобы проповедь и наставление на истинный путь не касались никаких материальных интересов. Харисун алейкум биль муминин рауфур рахим. И он, уверовавшим, кроток и милосерден, говорит Аллах субхану ва тааля. Те, кто уверовал во Всевышнего, к ним он кроток. То есть никакой не забияка, не командующий, как родной брат или как родной отец. Можно даже и сказать, что отец. Потому что Аллах субхану ва тааля в Коран-Кариме: «Ма кана Мухаммадун аба ахадим мир риджаликум, валякин Расуля Аллахи ва хатаман набиин». Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ни одному из вас, мужчин, не был отцом, а был посланником Аллаху субхану ва тааля и завершающим печатью всех пророков, говорит Аллаху субхану ва тааля, и посланников Божьих. Самый последний – это изумительное напоминание. Даже при жизни пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, еще появились те, которые говорили, сначала подходили к нему, чуточку слушали, а потом объявляли: «Я пророк, мне тоже приходит откровение от Всевышнего Аллаха субхана ва тааля». А потом сколько было? Даже при нашей современности. И Карл Маркс, и другие, и другие. И сейчас иногда еще появляются, но только в своей деревне или в своей округе. Аллах субхану ва тааля говорит, он посланник Всевышнего и хатаман набиин, печать всех пророков. А пророки – это те, которые, может быть, откровение, он одновременно пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, и посланник Всевышнего Аллаха субхану ва тааля, и пророк. Обычно пророки – между посланниками их было больше 300, а посланников и пророков 124 тысячи, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям. Поэтому мы, даже кто-то о Конфуции, о других что-то говорит, прислушались, не хочешь слушать, уходи, но ни словом его не ругай. Он такой, у вас такой, такой. Аллах субхана ва тааля сам в священном Коране Кариме это запрещает. Если вы будете их ругать, которых вы считаете за идолов, то они будут ругать меня и поносить, и вы будете грешным, говорит Аллах субхану ва тааля.
Ахатамин Набин означает, что после него печать пророков, и пророков не будет, и посланников не будет больше. Расуль Акрам, саллиллаху алейхи вассалям, говорил: «Аль-гуляма'у варасатуль амбия». Ученые и богословы, которые изучают и стараются познать Куран Керим и мою сунну, мою жизнь, и извлекать из этого уроки, они наследники пророков, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. За все века так и было. А потом появились те, которые говорят: у нас посредников между нами и Богом нету. Никакой имам не нужен, в исламе духовенства нет. Но дух-то у каждого есть. Если этого духа нету, твое тело через несколько дней начинает вонять. И нужно побыстрее похоронить. Не так? Поэтому, если бы посредников не нужно было, Аллаху Субхану ва Тааля никаких посланников, никаких пророков бы не посылал. Глаза есть, уши есть, руки есть, ноги есть, сердце есть, котелок есть там. У кого больше, у кого меньше. Тоже есть мозги, посмотри. Дом, если или не построишь, его не будет. Даже шалаша не будет, если веток не наберешь, что-нибудь не построишь. Из этого уже даже своим разумом должен был прийти к тому, что: а кто этот мир создал? Кто меня в этот мир привел? А вот милость Всевышнего, таких посланников, как пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, и пророков 124 тысячи за всю историю человечества Аллаху субхану ва тааля посылал. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. И не послали мы тебя, кроме как милостью всему этому миру. Мы придем к этому аяту. فَإِنْ تَوَلَّوْا. И если они отвернутся к тому, кому ты послан, если отвернутся, не будут слушать тебя. Были и такие во времена пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Что вы его слушаете? Давайте я вам историю персидских шахиншахов расскажу, о наших древних предках расскажу. Такие интересные истории. И такие были созыватели. فَإِنْ تَوَلَّوْا. Если они отвернутся от тебя, فَقُلْ. Скажи ты, о посланник мой, Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, скажи: حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّهُ. Мне достаточно Аллаха. Он послал, дал мне это поручение, дает он откровение, и его мне достаточно. Я же у вас ни помощи, ни подаяния, пожертвований не прошу. إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ. И воздаяние мне только от Всевышнего, говорил пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. Из этих же подаяний пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, его в мечети в Мадинае Мунаввара несколько сот тех путешественников, это не бомжи, которые пришли, чтобы слушать пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, видеть его и глазами, и ушами, сердцем ощущать близость с ним, учиться приходили, и они там круглые сутки были в этой мечети. И каждый день и питание, и пропитание там создавалось. Ответь, если отвернуться, что делать? Автоматом? Мечети взрывать? Слышим же каждый день, что делают. Все покрывать. И женщин учиться нельзя, университет нельзя, мадраса нельзя. Во времена пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, даже в мечети ходили,
женщины, хотя и не обязательно. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, видит, то муж приходит, то жена, то муж, то жена. А что вы, говорите, вместе не приходите? Он говорит, у нас на двоих одна рубашка, которая покрывает все тело. У них же так длинный, от шеи до земли. То она идет, то я иду. Значит, и по дому тоже так же. И Расул Акрам, саллаллаху алейхи ва саллям, только порадовался этому. Женщине не из-за того, что запрещение, а из-за того, что у ней огромнейший долг перед Всевышним – воспитать детей, внуков, позаботиться, опора семьи. Хотя она это и не обязана. Всю материальную часть берет на себя мужчина. «Ар-риджалю кавамуна аля ан-нисаи бима фаддала Аллаху ва бима анфаку». Мужчина он, султан, он президент, он король в семье. Из-за чего? Не подумайте, что из-за этого. «Ар-риджалю кавамуна аля ан-нисаи бима фаддала Аллаху ва бима анфаку». За то, что Всевышний их сделал крепким, превосходящим в физической силе и возможностях. Уабима амфаку, из-за тех расходов, которые несут по жизни. А супруга, если добровольно дома и готовит, и стирает, превращает в райский уголок дом, чтобы мужа тянуло, отца детей тянуло домой, то как будто каждый день строит вот такую мечеть. А не только мечеть. Даже один кирпичик в здании мечети, или гвоздь, или доску, или потрудился, пришел. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, кто построил ради Всевышнего мечеть, «Валяу кагушит тайри». Эта мечеть, даже если будет маленькая, как гнездышко птенчика, Всевышний ему уже в раю дворец вознес. Готовый для него, говорит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. А ей получается за всю эту домашнюю работу, если с сердцем, ну, ворчание может быть чуть-чуть, но не попреки, то 365 мечетей как будто каждый год построила перед Всевышним. «Факуль хасби Аллах ля илляха илляху». А если отвернулись, не воевать, не убивать, не принуждать, потому что принужденная вера перед Всевышним за веру, за иман не считается. Бесполезно. Если по принуждению намаз читает, по принуждению пост соблюдает, если с топором стоит и заставляет налоги платить, закят давать, то это и намаз его, как физические упражнения, аэробика, и пост просто голодание. «Ля илляха илляху». Достаточно мне Всевышнего, потому что нет божества достойного поклонения, кроме Него. «Алейхи таваккальту, ва хуа раббуль аршиль азим». На Него я полагаюсь. «Анарга таваккаль клам». «Анарга табширам мин». Все дела. Во всех своих делах и действиях я полагаюсь на Всевышнего, а Он – Господь Великого Трона. То есть Его трон есть, власть у Него. И в этом, и в вечном мире, и всегда. Аллах, Раббуль Алямин, нам напоминает в другом аяте. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Подлинно Всевышний напоминает милость свою уверовавшим, так как Он послал среди них посланника из них самих. Он читает им Его аяты, аяты Священного Корана Карима,
и очищает их, воюзакиим, очищает их души, и не только души. Посмотрите, если с кумганом пойдешь, другие удивляются в туалет. Что это такое? Ладно уж руки, ладно рот сполоснуть. А там-то, а ноги-то зачем в день по 5 раз? А сейчас уже почти что весь мир воспринял во всех гостиницах, нормальных, хороших, звездочных, и биде есть, и для подмывки есть. И душ обязательно. Аллимухум аль-китаб валь-хикма. И учит их, уверовавших, книги и мудрости. Сколько ученых, сколько философов. Смотрим книги и в древности. Изумительные слова, это опыт жизни. А Расул Акрам, саллаллаху алейхи вассалям, даже читать не мог. Писцы записывали. А любое слово и на сердце ложится, и на разум, и логикой воспринимается. Любое слово, любое его действие, которое бы не прочитал и не познал, если применяешь его в жизни, несомненно, тебе радость и польза. А вот эти слова «Хасби Аллах, ля илляха илляху, алейхи таваккальту, ва хуа раббул аршил азим» — достаточно мне Всевышнего Создателя. Он мой покровитель, означает это слово. Нет божества достойного поклонения, кроме Него. На Него я полагаюсь, а Он, как не полагаться, Он Господь Великого Трона. Весь мир, все, что есть в веках и в вечности, управляется только им. На Него моя опора. Кто после утреннего намаза 7 раз это прочитает, Всевышний Аллах сохранит его от всех бед и напастей до Акшама, до после закатной молитвы, и там прочитал еще 7 раз, задержался еще на минутку, или на ходу, то до рассвета никакой беды ему не будет, ни напасти, и шайтан к нему близко не сможет подойти, говорится. وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُوا لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ — даже если они раньше были в явном заблуждении. Тауба Аллаха субхана ва тааля всегда принимает. Это у нас первый джума. Рабиуль ауваля. Еще целый месяц, Аллах насыбится, будем говорить. Но он пришел к вам, говорит Аллах субхана ва тааля. Кому к нам? Этот вопрос тоже задайте. К нам, мусульманам только. Если так, все мусульмане были бы, зачем посланников посылать? Если все нормально живут, по-божески живут, не ругаются, не воюют, не убивают друг друга, зачем посланников посылать еще заново? Достаточно тех, которые были до него. Он послан всему миру. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ — и не послали тебя, кроме как милостью всем мирам, говорит Аллах субхану ва тааля. Кто принял умматуль иджаба — это его уммат, его община, которая приняла, а остальные кто? Просто так мазать кяфры, безбожники, фалян, фалян, идолопоклонники, мушрики. А ты что делаешь? Только ругаешь? Это только констатация факта. Что ты сделал, чтобы до других тоже истина дошла? Ни ракетой, ни автоматом никогда это не доведешь. Это только пуля. А аджаль должен быть только от Всевышнего. А убийство даже одного человека безвинно перед всем, как перед Всевышним, как будто весь мир уничтожил, говорит Куран Карим. Это мы посмотрим, иншаллах. Аллах умр бирся,
Будем живы, иншаллах, на других пятницах, иншаллах. Аллах Тәала ауруларыбызга хайрлы шифалар, саташканларга тәуфик истикаметләр, илебезгә һәм бүтән галәмгә тынычлык, иминлекләр насип әйләсәйде. Ва акулу каули хаза ва астагъфируллаха ли ва лакум ва лисаири джамаатил муслимин, иннаху хуваль гафурур рахимул джавадул каримус самиуд дуа. Аллаһумма салли аля сайди Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллим. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل وسلم عليه بعدد من قعد وقام اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون واقم الصلاة